Хочу проповедовать сегодня на тему «Какую землю ты завоевываешь?» Какую землю ты завоевываешь? 18 главу с 1 по 3 стихи. Все общество сынов Израилевых собралось в Силом и поставили там скинию собрания. Ибо земля была покорена ими, и сынов же Израилевых оставалось 7 колен, которые еще не получили удела своего. И сказал Иисус сынам Израилевым: долго ли вы будете не радеть о том, чтобы пойти и взять в наследие землю, которую дал вам Господь Бог отцов ваших? Обратите внимание, пожалуйста, на первый стих. Здесь написано: все общество сынов Израилевых собралось в Силом. Силом. Место встречи сынов Божьих. И не только сынов, друзья мои. Место встречи покорителей земли. Если вы хотите знать больше об этом, сегодня не об этом речь, возьмите мою книгу «Восстановители земли». Я не знаю, если здесь у вас, по-моему, должна быть на продаже. «Восстановители земли». Но не об этом сегодня. И поставили там скинию собрания. Ибо, потрясающая фраза. Вы заметили ее? Ибо земля Маказагуду Банказенде. Ибо земля была покорена ими. Что за фраза? Вау, Боже мой! Кому? Кем? Как? Спросите у любого помазанника в этом мире, в любой стране мира, в чем заключается его мечта. Если он действительно велик перед Богом, если он действительно помазанник, он вам скажет, что моя молитва, друзья мои, это чтобы покорить мою землю, чтобы завоевать эту страну, чтобы завоевать этот город, чтобы покорить этот город. Вот это моя молитва. И тут говорится нам, друзья, что то, о чем мы только мечтаем, то, о чем мы только просим, то, о чем мы только мечтаем, так просто было осуществлено каким-то народом. И говорит, они собрали в Силом. Почему? Торжествовать, принести плоды ихнего труда, как свидетельство перед царем царей, на скинию собрания, и сказать во свидетельство неба и земли. Создателя неба и земли и преисподней, что Господь задание, которое ты поставил перед нами, уже выполнено нами. И какое задание? Что земля Бог свидетельствует. Писание свидетельствует, ангелы свидетельствуют, что земля была покорена ими. Вот в чем состоит сердцебиение моего сердца. Я не просто хочу, чтобы была покорена одна страна для Господа при моей жизни. Я не хочу просто, чтобы одна страна, или 2 страны, или 5 стран. Хочу, как хотелось бы, я хочу дать последнее дыхание, чтобы вся земля, можно было сказать, в дни этого человека, в дни того-то, действительно земля была покорена ими. Великие слова. Я говорю великие слова, друзья мои. Сами слова достаточно великие. Но больше, чем эти слова, кроются там жемчужины, которые нужно вам кое-что объяснить, чтобы вы поняли глубину этого слова. Помните, что я говорил вчера утром, что Бог, когда человек упал в грех, грехопадение человека, потерял 2 вещи. Первое, что он потерял, был человек, который он создал по образу и подобию его, чтобы царить и господствовать, как он на земле. И второе, что он потерял, это то, что он потерял земля, которая должна быть прототип и миниатюра царства неба на земле.
Now, segda bila eta meshtav serce Boga vernut si bia zemlю. I do sek por eta iwo meshta druze amai. Zemlea ni prinalegi diavolo. Ni dla nivou ni vo dau. On segda meshtav. I dla obraz dla nas dziwuszy w Nowym Zawecie Bóg ilustruje jego myśl nam. W Nowym Zawecie. I sozdał obraz земли обетованной. Чтобы, вы знаете, весь Старый Завет, Ветхий Завет, это всего лишь образ, подсказывающий те, которые будут жить полнота времени. Искупленных, которые должны исполнить последние задачи и мечту Бога. Чтобы они поняли, в чем состоит их задача на земле. Чтобы они поняли смысл искупления. Он устроил жизнь избранного народа Израиля так, чтобы она была иллюстрацией и подсказкой, какой должна быть жизнь избранных, искупленных в Новом Завете. И в чем должна состояться наша задача? Поэтому он вывел из Египта, как он нас вывел тоже из нашего Египта, из греха. И дал им цель, жизненную цель, что они должны не просто выйти и блуждаться в пустыне, что они освободили от греха, они и плясать, и радоваться в церкви, и устраивать какие-то детские сады, да, пока не умрут в этой пустыне. Потому что церковь стала своего рода пустиной. Если церковь не имеет миссию, что задача Бога, почему он создал церковь, чтобы отвоевать землю обратно себе, эта церковь умирает в пустыне. А эта пустыня, это церковная пустыня. Они не вышли, не пошли дальше. Ну, они вышли из Египта, да, вышли, но они не вошли в землю. Они не пошли в землю. Поэтому здесь, весь Ветхий Завет, это иллюстрация того, какая должна быть наша миссия. Поэтому, когда он вывел этого народа из Египта, он ставил перед ними цель и задачу. Не просто ходите вокруг скинию. Помните, что в Ветхом Завете пустыне также была скиния. Он не хотел, чтобы они довольствовали скинию в пустыне. Он не говорил им, сделайте скинию в пустыне и вокруг него ходите и живите в пустыне, но в скине. То есть скиния это как церковь сейчас. Он не говорит, что после выхода из Египта постройте себе церковь и только в нем ходите вокруг него. Заблуждение, но огромное еще. Поэтому он говорит, вы должны видеть цель. И цель заключается в том, чтобы знать, что ваше избавление от Египта имеет цель. И это цель, что вы должны для чего-то жить. Принести меня, мою скинию, место обетования Бога среди народа. Принести на землю, утвердить его, ту новую землю, куда вы должны завоевать. И вы знаете, что не просто землю Израиль завоюет, он выводит их, и они распределили земли по семьям, по коленам. То есть каждый имел свой удел, какой надо завоевать. То же самое, как нам сегодня. Каждый из нас должен иметь свою землю обетованную, которую он должен покорить для Господа. Почему для Бога это важно? Бог хочет подсказывать нам и подсказать нам, что в Новом Завете надо будет завоевать и вернуть Богу всю землю, планета Земля. И он дает нам иллюстрацию, что когда вы будете искуплены Иисусом, когда вы будете в церкви, вооружены и снабжены Богом, знаете, что сил Бога и мечта его, что то, что было потеряно из-за человека, из-за грехопадения одного человека, чтобы через второй Адам, а мы с вами второй Адам, чтобы это было возвращено, то, что было потеряно одним Адамом, чтобы второй Адам теперь вернула Богу земле, которую он потерял. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Давайте вам кое-что покажу. Псалом 49, а по-английски 50. Псалом 49.
A u nas na anglийском это будет 50. 50 псалом. Кто-нибудь нашел? Здесь говорится такие слова. 50 псалом на английском, а на русском 49. С 1 по 3 стихи. Бог богов, right? Господь возглаголал и призывает землю. Что Бог делает? Кто считает? Ответьте мне на вопрос. Я вам задаю вопрос. Что Бог делает? Что Бог делает? Что Бог делает? Что Бог делает? Это всегда была мечта Бога. Призвать обратно к себе землю, которую он потерял из-за грехопадения человека. И в этом его мечта. И церковь-то он создал, вы уже искуплены, наши имена уже написаны на небе, чтобы войти, чтобы мы уже вышли из Египта, но чтобы мы пошли дальше, землю, которую он хочет себя призвать. Кем он будет его призывать? Давайте читаем дальше. От восхода солнца до запада всю землю он призывает. Второй стих. Хобагабария багазая. Если вы поймете это, ваши глаза откроются. Ваша христианская жизнь никогда не останется такой же. Второй стих. Через кого? Как Бог землю же призывает? Каким образом он эту землю возвращает себе? Каким он говорит, мечта Бога, Бог призывает землю. Кем? Второй стих. Сиона, который есть верх красоты, является Бог. Откуда Бог призывает землю? Не слышу вас. Не слышу. Не слышу. Получается, что такое Сион? Церковь. Значит, Бог потерял землю. Он хочет обратно его вернуть себе. Призывает эту землю обратно. И Бог говорит, откуда он его призывает? Кем он призывает землю обратно? Возвращает себе землю. Сион, церкви. Now, теперь ответьте мне на вопрос, в чем состоится задача церкви на земле? Вернуть две вещи, которые Бог потерял через грехопадение человека. Вернуть человечество через искупление с кровью Христа и вернуть землю, на которой он живет. Кто-нибудь слушает меня сегодня или нет? Теперь вы начните, я вам дал. Давайте я, чтобы, может быть, усомневающийся, чтобы у вас все сомнения развеять, да? Давайте я вам еще одно местописание. Откройте, пожалуйста, Исайя 49 главу. Исайя 49. Восьмой стих. Здесь написано, так говорит Господь. Во время благоприятного я услышал тебя. Вы знаете, что это такое, да? Когда мы еще не были. И в день спасения помог тебе. Alright? Вы понимаете, да? И я буду охранять тебя. За что? К чему? Почему он нас услышал во время благоприятного? Почему день спасения он спас нас? Зачем? Где цель нашего спасения, как церковь? И почему он хранит церковь до сих пор? И я буду охранять тебя и сделаю тебя заветом мира, народа. Зачем он делает нас завет? Церковь должна быть тот завет, надежда, через который мир, земля, все должно быть. Почему? Он говорит, чтобы что? Чтобы восстановить, он говорит, я спас тебя, слышал тебя в день спасения, в день благоприятного спас тебя, помог тебе, сохранил тебя, чтобы ты восстановил землю, чтобы восстановить землю, чтобы восстановить землю. Бог жаждет. Чтобы земля была восстановлена ему. А что такое земля? Все сферы жизни, мы говорили об этом вчера. И церковь должна именно быть построена так, организована, чтобы именно как раз выходили из церкви.
во всей сфере жизни возвращая. Вы знаете, как сердце Бога болит? Поэтому, пастор Алексей, когда я некоторые вещи не терплю, критикую, ругаю с тобой, мы спорим, не потому что я дурак, поймите меня, не потому что я капризный, не потому что я горящий, как африканец, я слишком много понимаю сердце Бога, я слишком глубоко вижу. И когда я вижу ерунду, которую люди делают, и почему я не могу идти против тебя или против нового поколения, я слишком понимаю, чем Бог живет, как его сердце болит. И в чем состоится наша жизнь. И когда у церкви нет цели, когда церковь не знает свое прошлое, когда церковь не знает, какой вообще, куда вообще, будущее, только этим и будем заниматься. То, чем отличается от кого. А в это время Бог плачет, ребята. Но я живу, вы что не поняли, читайте Библию. Вы не поняли, я же ради чего-то вас спас. Земля, а кто мне вернут? Но я же его создал, не сатанистская же земля. И правительство, и власть, и политику, и бизнес, и золото, и серебро, греще земля. Поймите, я хочу призывать землю себе обратно, создал церковь, иллюстрировал это все в Ветхом Завете, чтобы вы поняли, что есть цель вашего избавления. Чтобы вы каждый пошел в землю, свой удел какой-то сферы, куда я вам уже заложил вас таланты. Ведь причина талантов, которые Бог, которые дары разные, которые Бог вложил каждому, и не чтобы сидеть в церкви, или чтобы зарабатывать зарплату. А эти дары как раз, чтобы его, дать человека, дать ему простор, чтобы дать ему простор в той сфере жизни, чтобы он мог эту землю, той кусочек земли, Богу вернуть и принести его славу туда. И цель профессии не чтобы просто работу найти. А профессия должна была получена именно в то направление призвания, где вы чувствуете, что как раз Бог вам призывает заниматься. С этим предусловием теперь вы поймете проповедь, которую я сейчас хочу вам читать сегодня. Давайте вернемся в Иисус Навин 18 главу. С первого стиха еще раз будем читать. Все общество сынов Израилевых собрало в Силом и поставили там скинию собрания, ибо земля была покорена ими. Земля-то была покорена одними той части земли, которую они захватили. Но вы заметили, что земля Израилевой не все территории была покорена, потому что враги какие-то народности остались где-то еще. Вы знаете почему? Потому что второй стих. Из сынов же Израилевых оставалось 7 колен, которые еще не получили удела своего. Видите? Каждой церкви такие есть. 3 стих. И сказал Иисус сынам Израилевым. Посмотрите, давайте я сначала расскажу. В чем состоится роль пастора? Иисус Навин здесь, вы же понимаете, выступает в роли кого? Пастора. То есть пастора, который водит людей. И роль Иисуса Навина в земле обетованной только в одном заключается: помочь каждому колену.
Израиля получи свой удел. Поэтому церкви, когда мы начинаем церкви, только радоваться, что у меня 20 тысяч человек сидит в зале. Такой пастор двоечник последний. Двоечник последний. Он не понял. Некоторые пастора, их цель, их задача только в этом и заключается. Набить безал. Если бы я мог бы построить большую церковь, ведь есть сил для большой или малой церкви. Для того, чтобы ты мог тренировать их, сделать их способными и помочь им определиться, как им найти землю, чтобы вернуть землю Богу, чтобы, как определить во все сферы жизни, во все, 6 уголка земли, города и страны, чтобы высвобождать каждого. Я всегда говорю, что моя мечта в чем заключается, чтобы вытолкнуть, вытеснить все мои 25 человек, 1000 человек, просто вытеснить их в мир. Я им говорю, все вы должны иметь свое служение, начните общественную организацию, начните, это самое. Я дал 7 направлений вчера утром, да, которые нужно завоевать, политику, медиа и так далее. Но под каждым направлением есть от 20 до 100 направлений. Допустим, если мы говорим экономику, это есть бизнес, есть индустрия, есть техническая, это самое компьютерная индустрия, есть нефти, есть газ, есть. Нужно 1000 направлений найти. Они сидят. И они заставляют сердце Бога горчаться. Бог плачет, его сердце мучится. Иисус не может вернуться. Он говорит, пока это Евангелие созвонит. А мы сидим и говорим, я строю церковь самую большую. Кого мы впечатляем? Поэтому говорит, что то, что впечатляет людей, то, что мы возвещаем глаза человека, мерзость перед Богом. Вместо того, чтобы мы помогали каждому человеку найти свой удел, выделять ему. Только в этом и заключается церковь. Но призвание пастора не проповедовать, не красоваться, не носить галстуки, это самое, и не ездить на джипа и красоваться. Ерунда все, Бог мучается, Он хочет вернуть себе землю, а мы чем занимаемся? Чем занимаемся? Я говорю своим людям в церкви, бизнесменам, я не хочу ваши десятины никогда в жизни. Не принесите сюда бизнесмены и не сидите здесь у меня на шее в церкви. Если вы не можете что-то идти, покажите мне, какую землю ты завоюешь. Поэтому если ты призван бизнес компьютерный, знаешь, что твоя цель и задача, как нам это показано в Ветхом Завете. Задача не в том, чтобы плоды земли только собрать, сорвать. Видите, те, которые сорвали плоды земли, все равно не вошли в землю обетованную, потому что они хотели только кушать и сидеть. А не в этом плоде проблема, а чтобы ты мог территорию полностью покорить. Не то, чтобы десятины не приносят, что толку свое. Надо землю покорить, то есть завоевать самую большую вершину в этом бизнесе, чтобы ты мог быть авторитетом, принести Божьи принципы, Божий дух в этой сфере бизнеса. Вот в чем дело. Зачем, когда ты уже 3 года, 4 года в церкви, ты уже все знаешь, ты еще у меня здесь сидишь? Зачем? Когда тебе надо целую индустрию покорять, ты должен их обучать, сделать их учеников, утверждать Божьи принципы во всей сфере жизни. Ты мне говоришь, я приношу десятину. Разве ради десятин ты создан? Двоечник. Когда нет разумения, проблема. Поэтому он говорит, что народ мой, гибнет от невежества. Что мне делать? Когда они не понимают, что поделать с ним? И особенно это больно в Америке. Нам надо спасать Америку. Ерунда. То есть миллионы верующих пропадает народ. Никто не понимает смысл всего этого. Бог должен, поэтому то, что ты сказал вчера, Бог должен мне помочь. Потому что я не могу ездить по всему миру сам. Надо разбудить церковь. Вот почему мне эти детские игры в церковь не могу перенести. Мне
Слишком много вижу сердце Бога, Его боли. Мы не должны начинать сосредоточиться на вторичном вместо первичном. Мы должны видеть по общую картину. Проблема людей в том, что они только кусками берут и бегут. Они думают, что я проповедник или я что-то знаю. Они не видят общую картину. Все, бытие до откровения, все, чего вообще все так есть. И это то же самое, что было в этом бытие, в этом Иисус Навин. Иисус Навин говорит, в то время, когда одни поняли и идут работать на своей земле. Ну, если вы считаете, то же Неемия, то же самое. Все должны участвовать в строительстве, в восстановлении земли. Это как земля восстанавливается. Кто-то возьмет за двери, кто-то окно берет, кто-то такой. Поэтому определяется, каждый человек призван, чтобы землю восстанавливать. И баптистские вот эти теологии, которые испокон веков нам преданы, без откровения, без сердца Бога, только повторяемся испокон веков и все. И вот второй стих и третий стих, это бытие, Иисус Навин говорит, написано, осталось 7 колен. Вы помните, которые остались, мы уже получили свою землю, но которые не хотели идти. Они говорят, есть площадь, где наши животные, как это, скота будут кушать. Поэтому нам не надо идти воевать, получить свою землю. То есть, он говорит, доколе вы будете, второй, третий стих. И сынов же Израилевых осталось 7 колен, которые еще не получили удела своего. И сказал Иисус сынам Израилевым, долго ли вы будете не радеть? Не радеть. Не радеть о том, чтобы пойти и взять в наследие. Вот сердце Бога. Это же Иисус нам, это прообраз Бога, как кричит вот так. А кому он кричит? Это же не просто, чтобы мы историю узнали. Это нам, чтобы церковь поняли, чтобы мы не повторили эту ошибку. Вот долго ли вы будете не радеть, то и не переживать. Вы не переживайте о том, что земля не возвращается Богу. Вы не переживайте о том, что земля осталась в руки прежней. До искупления, те, которые там и владели его. Вы не переживайте, вы не живете этим, вы не живете в моем сердце, вы не живете в моем бременем, вы не... А то, что хорошо, что был Иисус Навин, который пастор понимал, и людей так только. А в наше время еще вообще уже хуже. Даже пастора сами вообще не поняли, что делает церковь с людьми. Они даже их не направляют, чтобы идти возвращать в землю Богу и так далее. Абсолютно. И он говорит, вы не радите, вы все. Вы не поняли, вообще вы с Богом на разрезе. Вы живете свою жизнь, Бог свою жизнь живет. То есть, нисколько вы будете не радеть, чтобы пойти и взять землю, которую Господь Бог вам дал. Вот задача наша, как церковь. Наставлять каждого. Молодец, Александр. Почему я хочу, чтобы они приехали? Он берет эту сферу и возвращает славу Божью там. Чтобы со всей сферы жизни слава была вознесена Богу. Это не обозначает ни в коем случае, что все там спасаются. Не надо. Но свидетельство Бога будет звучать во всей земле. Он говорит, пока это евангелизация не будет проповедовать во все. Но это самое свидетельство. Во свидетельство он не придет. Видите, как мы. Но во свидетельство должно в каждой сфере, где людям быть. Давайте откроем еще одно местописание. Давайте я вам покажу. Осия. Нет, извините, другое откроем. Захария. Откройте, пожалуйста, книгу. Это очень важно. Очень важно. Откройте, пожалуйста, книгу Захарии. 6 глава. Вы, понимаете, в принципе, что я пытаюсь говорить сегодня? Нет, в принципе, доходит до нас, нет? Захария. 6 глава. Давайте прочтем 6 стиха.
Захария, 6 глава. Вон они кони там выходят к стране северной. И белые идут за ними, а пеги идут к стране полуденной. 7 стих. И синие, отметьте себе слово, и синие вышли, и стремились идти, чтобы пройти землю. Right? И он сказал, то есть Бог говорит им, идите, пройдите землю, и они прошли землю. 8 стих. Тогда позвал он меня, он позвал одного из ангелов, и сказал мне так: Бог, смотри, посмотри те, кого я послал. Одни только пошли. И те, которые пошли в ту северную страну, куда я послал, он говорит: посмотри, вышедшие в землю северную успокоили дух мой на земле северной. Потрясающая вещь. Куда вы бегом 3 человека сюда, 4. Бегом, куда? Самне, камне, 3-4 человека. Ну, ребята. Допустим, Бог сейчас нам говорит, мы как церковь, да? И он берет, да, нормально, он берет ответственность за, допустим, город. Он говорит, что я иду в этот город. Благовещенск, как духовный, он духовное направление, как проповедник, чтобы завоевать этот город и молиться все влияние построить церковь. И знаете, что Бог говорит? Спасибо. Говорит, небо, ангелы, посмотрите, я призываю всех вернуть на землю, обозревать на землю, охватить на землю. Один пошел землю северную, город Благовещенск. И видите результат? Он успокоил мой дух на земле северной. Дух Божий бутуется. Вы помните, как в начале Дух его ходит туда-сюда, обозревая землю, ходит. Он ищет, кто принесет царство туда. Когда его присутствие, принципы Божьи, присутствие Божье туда, в эту землю, тогда только успокаивается сердце Дух Божий. Когда тот пошел в сферу спорта, Бог все идолопоклонники, потому что до того люди нету верующих, нету свидетельства, нету присутствия Духа, но или Царства Божьего, потому что он внутри нас никто не принес. Характер Бога никто не принес. И все только идолопоклонники, все только смотрят бокс как идол и поклоняются. И когда кто-то присутствует Царства Божьего внутри вас, приносит Царство Божие, его характер, его принципы в эту сферу, он говорит: посмотри на Александра. Слава тебе, Господь! Бог радуется и призывает ангелов радоваться с ним. Пошел в эту землю, в эту сферу земли. Он пошел в эту кусок земли, и он успокоил мой дух в сфере спорта. Спасибо тебе большое. На то же, за что Бог дает нам награды на небе. Когда мы успокаиваем душу Бога, дух моего. Это то, что твой папа делал. Дьявол порабощал мужчин как сферы жизни. Это целая земля обетованная. Никто не видел, что надо вообще вытащить и слапить дьявола мужчин мира. Пока Эдвин Кол не восстал. И он успокоил сердце Бога и дух Бога. Но это территория в этой земле северной, в этой земле мужской. Ты все равно, хочешь не хочешь, призван какую-то землю. Будешь ли ты успокаивать сердце Бога, или так и умрешь, он будет бутовать, и сердце его будет беспокоить, потому что то, кого он спас ради того, привел в царство ради того, так и не понял и ничего не сделал, умер в пустыне. Вы поняли, что мы говорим или нет? Церковь,
Nashi atves finos. Uzet atves finos. Za tu Cusco, território zemle que todo bok nam preservar. E vive se mente. Знаете, Бог спасает вас из того, из той профессии или из того, из тех даров, с теми дарованиями и так далее, потому что Он имеет план. Вы должны просто видеть, куда Он вас призывает и принести Его присутствие туда. Тогда Он говорит, вы успокоили мой дух в той сфере или иной сфере. Но когда мы занимаемся всеми остальными ерундами, пусть Бог нас милует. Пусть только Бог нас милует. Сиона призывает Бог землю. И церкви хочет себя вернуть земли. Я услышал тебя во время благоприятное. День спасения я спас тебя. Зачем? Чтобы ставить тебя заветом, чтобы восстановить землю. Второзаконие, 6 главу, давайте откроем. Спасибо, ребят. Дайте Богу славу. Второзаконие, 6 глава. С 18 стиха по 23 стих. И делай справедливой. То есть Бог говорит нам жить хорошо. Делай справедливой, доброе перед очами Господа. Почему добра? Вы знаете, как некоторые церкви делают? Учат святости, да? Мы не против святости, да? Но святость так к чему должна привести? Давайте посмотрим в этом стихе. Мы учим святости. Он говорит, делай справедливое, доброе перед очами Господа, дабы хорошо тебе было. Это с одной стороны, потому что когда ты хранишь закон, хранишь заповеди, они тебя охраняют. Тебе хорошо будет автоматически. Но не просто, чтобы тебе стало хорошо. Если ты остановишься на этом, чтобы только не было хорошо, еще и лучше, ты стала идолопоклонником. Ты начинаешь поклоняться себе за счет Бога. Потому что есть цель, почему Бог хочет, чтобы тебе стало хорошо. Есть цель, почему Бог есть цель на исцеление. Есть цель на освобождение. Бог дает освобождение, чтобы ты был свободен, чтобы ты мог что-то делать. Бог тебя делает исцелением. Есть цель для исцеления, чтобы ты мог что-то делать. Царство принести какие-то. Посмотрите. Вот, дабы хорошо тебе было, и дабы ты вошел и овладел добрую землю. Помните, все, что было с Израилем, это прообраз для кого? Для кого? Чтобы ты вошел. Скажи, я войду в мою землю обетованную. Во имя Иисуса. Наташа, иди сюда. Пожалуйста, я прошу тебя. И дабы ты вошел и овладел добрую землю, которую Господь склад твой обещал отцам своим. Видите, есть земля, обещанная всем нам. Бог говорит, что чтобы мы вошли в землю и обладали. Скажи, я не только войду, я возьму для Бога мою землю. И чтобы Он прогнал тогда всех врагов твоих от лица твоего, дабы говорил как говорит Господь. Если спросит у тебя сын твой и последующее время, что значит все уставы, постановления и законы, которые заповедал тебе Господь Бог ваш, то скажи сынам твоему, рабами были мы фараона и Египта, но Господь вывел нас из Египта в рукой крепкой. И явил Господь знамения и чудеса великие и казни над Египтом и фараоном и так далее. 23 стих. Все обратите внимание, 23 стих. А нас вывел оттуда
Nas jest wami, wywiolis mira. Wywiolis Egipta. Оттуда чтобы. Скажите все, чтобы. Не слышу. Я не слышу. Спасенные целью. Какая же цель спасения? Чтобы вести нас и дать нам землю, которую клялся Отец наш. А сам нашим. Кто-то говорит, что земля обетованная это на небе. Слушай, там нету исполинов, там нету гигантов. Не об этом сейчас говорить. Мы уже на небе. Небо это царство Божие. Небо это не географическое понятие. Я уже это говорил здесь. Небо это царство Божие. Царство Божие это не географическое, это не физика. Ну, как вам сказать, это невидимо. Это, он говорит, пускай никто не скажет вам вот здесь царство, или там на небе будет царство. Пускай кто-то вам так не скажет, никогда не поверьте, что там будет или здесь будет. Нет, это не физическое понятие. Вот то, что он пытается нам сказать. Но это другая тема. Это